Здравствуйте, дорогие друзья. Добро пожаловать в среду. Сегодня среда. И я хочу с вами поделиться сегодня золотой истиной, и которая, я думаю, что поможет вам по жизни. Вы знаете, в жизни вокруг нас, даже, может быть, у кого-то из тех людей, которые смотрят на нас, мы страдаем зачастую от излишних переживаний. И из-за переживаний излишних многие люди заработали гипертонией, аритмией сердца и вообще куча других болезней. Вы знаете, даже врачи сказали, что где-то половина всех заболеваний, которые у человека есть, это результат излишних переживаний. Когда мы переживаем о ситуации туда и сюда, мы бегаем туда-сюда, мы суетимся, и мы не можем менять ситуацию, но при этом переживаем, мы зачастую разрушаем только себя. Итак, мое золотое слово и золотое правило к вам сегодня это то, что нельзя переживать о том, чего вы не сможете изменить. Нельзя переживать о том, чего вы не сможете изменить. Если вы видите, что вы беспомощны перед этой ситуацией, и, конечно, нужно стараться что-то делать. Но если вы видите, что вы беспомощны, вы не сможете изменить, вы не в состоянии менять эту ситуацию, что нужно делать? Выход не в том, чтобы суетиться, бегать туда-сюда, и переживая, и нервничать. Вот через нервничать, то, что мы нервничаем, и то, что мы переживаем, мы только губим себя. Поэтому что же нужно делать, когда я вижу, что, слушайте, но ситуация выходит из-под контроля, ситуация выходит из моих рук, я не могу ничего делать, все плохо вокруг меня. Когда все плохо, и когда все валится, и когда все выходит из нашего контроля, мы не можем ничего делать, вы знаете, что нужно в этот момент делать? Нужно обратиться к Всевышнему, который все может. Тот, который всегда знает и видит выход, он подскажет и даст нам результат, тогда, когда мы не видим результат и не видим выхода. Но переживать просто пустую за эти вещи, оно разрушает наши с вами нервы, нервную систему, оно разрушает наше здоровье, мы нервничаем, мы таким образом оказываем плохое влияние на наше сердце, на наше здоровье и так далее. Итак, нельзя переживать. Просто примите это как правило, примите это как закон для себя, что все, больше не буду переживать за те вещи, которые я не могу менять, или которые я не в состоянии изменить. Если вы не в состоянии справиться с ситуацией, продолжайте искать выход, но в это время положите вашу веру на Бога. Бог, Он есть Всевышний Бог, всевидный, всемогущий Бог, который все видит, который вездесущий, который знает, как выйти из этой ситуации. Вам нужно, вместо того, чтобы переживать и нервничать, нужно успокоиться, прийти к Господу, войти в успокоение и войти в молитву с Богом и полагаться на Него вашу веру, ваше упование и просить у Него вмешаться в эту ситуацию. И Он, который все знает, который все может, вы увидите, принесет такой выход, который мы даже не ожидали. И вы видите, но очень часто так и происходит. Когда мы сначала уже заранее запереживали и нервничали о ситуации, о каких-то событиях в своей жизни, и потом мы обнаруживаем, что все прошло. И мы начинаем думать, Боже мой, чего тогда я вот так нервничал, чего так сильно переживал-то? Не надо было. А на самом деле эти переживания и нервы, они уже оставили свои следы на наше здоровье. И зачастую они уже где-то какие-то разрушительные действия произвели у нас. Поэтому давайте будем с вами людьми веры, которые полагают свои надежды на Бога. Так Библия и говорит, что положите на меня все ваши заботы. То есть, доверьте мне ваши заботы, ибо я забочусь о вас. Бог заботится о нас. Давайте мы будем доверять Ему все наши заботы. И вы знаете,
то, что есть повод переживать каждый день в нашей жизни, это 100%. Но это нам не помогает. Когда такие поводы приходят, когда такие ситуации, моменты приходят, давайте будем вспоминать Всевышнего, который все может, который любит нас, который печется и заботится о нас. И будем знать, что Он не спит и не дремлет, и что Он там, в той ситуации, которую мы с вами проходим. И когда мы призовем Его к Нему, Он обязательно придет нам на помощь и поможет. Да благословит вас Господь.